Почему из-за похоти можно остаться без носа? В моем треке «Стук в дверь». И это не метафора. Давайте разбираться. Ты на вид аристократ, но похоть с двумя в рот пооткрывает носы. Эта строка отсылает нас к началу 20 века, к сифилису. Тогда он считался неизлечим. Без антибиотиков болезнь годами разрушала лицо, чаще поражая социально уязвимых. На поздней стадии люди буквально теряли носы. Ниже описал подробнее про эту болезнь. Если тебе интересно, можешь послушать трек полностью. Там это звучит в более мрачном контексте.